постепенно мы будем создавать, вот, как это сказать, dignity полицейских, мы будем создавать вот честных, профессиональных людей, которые, может быть, у них были ошибки в прошлом, может быть, я это абсолютно честно и искренне говорю, я, я так думаю просто, может быть, но постепенно-постепенно они будут перестраиваться под новую систему. А что такое новая система? Вы знаете, как после 100 дней, когда я приеду, например, в какой-то город и спрошу, что начальника, есть опрос, есть социологический опрос, опрос. И я об этом им сказала. Здравствуйте, где ваши там, какой уровень доверия нету? какой уровень доверия от бизнеса? Потому что мы отдельный опрос делаем для бизнеса, как они оценивают работу национальной полиции. Второе. И третье. Какой уровень доверия самых сотрудников, которые работают вот внутри аппарата ваше и в областях? И если у меня не будут позитивные показатели, то, конечно, как бы это будет для них очень плохо мы всю систему экономической борьбы с экономической преступностью в системе МВД мы перепочинили вертикально. У нас полностью вся структура подчиняется на центральный аппарат. С какой целью это было сделано? Это было сделано для того, чтобы мы могли свести к минимуму возможность представителей местной власти на местах, я имею в виду областя наши, представителей так называемой бизнес-элиты, которая в достаточной, степени, в достаточной степени имеет спарку как, со, как с властью, так и с криминалитетом на местах, иметь возможность влиять на сотрудников наших подразделений. Значит, на сегодняшний день я хочу ответственно заявить, что подразделением защиты экономики Национальной полиции Украины запрещено проведение каких-либо проверок бизнеса. Запрещено. Значит, кроме этого запрещено вникать в какие-либо финансовые споры между коммерческими структурами. То есть от практики, когда одна коммерческая структура, э, отстаивая свои коммерческие интересы, обращается в милицию или в полицию с заявлением, и сотрудники милиции или сегодня уже полиции приходят на другую коммерческую структуру и начинают заставлять выполнять те или, фин... те или иные э... интересы, мы на сегодняшний день останавливаем. Если такие факты имеют, не дай бог, место быть, я готов моментально на это реагировать, причем реагировать достаточно жестко, без каких-либо разбирательств. Если это было, значит люди просто встают и уходят, и больше они не работают. Значит, не будет такого, чтобы долговые обязательства между коммерческими фирмами решали сотрудники полиции. Для этого существует суд.